вас на церемонии открытия ТЭДx 2017. Добро пожаловать! Армагеддар құрметті достар, ТЭДx-тің ашылу салтанатынан қош келдіңіздер. Давайте окунемся немного в историю TEDx. TEDx начался в 1984 году, вернее, первая презентация TEDx прошла именно в тот год, как раз в штат Калифорния, США. TED расшифровывается как Technology, Entertainment and Design, и основная его мысль — это Ideas Worth Spreading, то есть идеи, достойные распространения. Каждый год там собираются известные личности, чтобы поделиться своим опытом, поделиться всей своей самой лучшей информацией, которая, по их мнению, должна изменить мир. Там выступали такие люди, как Билл Гейтс, Билл Клинтон, ну и вообще многие другие, которые просто внесли свою большую лепту в развитие ну, медицины, технологий, интернета, вообще всего. And now we will come to English. Let's present our first speaker. If travels were free, you will never see me again. I hope that all of you want now go to Caribbean Islands, Bahamas, and Maldives, make trip all around the world and go to the Everest. But the curse of dollar didn't give us a chance to do it. It's a really big problem. And now let's welcome our first speaker, Alexander Crichton. Hello, everyone. Okay, so my topic today is how travel can broaden your horizons, how it can change your thinking. Okay, because it certainly changed mine. So, how travel can broaden your horizons. Here we go. So, some of the benefits of traveling. You meet new friends and meet new people. I have been lucky enough to make many friends from many parts of the world that I would never have met if I hadn't left the UK. You see new cultures. I'm in Kazakhstan. I never dreamt about going to Kazakhstan when I was in the UK. I've been to China, I've been to many, many places, so it's a great way of meeting new people and changing your perspective on things. You learn new languages. I'm still trying to learn Russian, but my Chinese is not too bad. So you learn new languages as you go. Try new food. I love food. Okay, so try new food. For me, I always love trying new food. New activities. Okay, you can go snowboarding, snorkeling, surfing, mountain climbing. Things you can't do in the UK or things you can't do in Kazakhstan. So again, new learning, new experiences, broadens your thinking. And for me, the most positive, new experiences and new insights. Things that you can't get from a book, things you can't get from a TV show, those personal things. So I'm going to talk to you today about two different traveling experiences and how they changed my thinking. So the first one is I spent 6 months teaching in a village in Amani, and this was in Tanzania. So this is in 2004. This was the small village I worked at. I called home for 6 months. Okay. So the village had no electricity. No running water. You've seen the pictures of women carrying buckets of water. Okay, they used to go down to the river, fill the bucket, put it on their head, and then walk back to the village. That's what they did. They washed their clothes in the river. There were no banks, ATMs. Most villages did not have a car. And the bus came once a day. We did not know what time it came. Sometimes it would come at 8 in the morning, sometimes it would come at 6 p.m. at night. So you would see people waiting from 6 a.m. for the one bus that came once that day.
And no one can know when it would come tomorrow. Okay? Now here's the school I taught at. Amani Primary School. These are the girls. And these are the boys. Okay? There was nearly 50 students in that class. And that was my favorite little class. Okay? So, some students walked to school every morning and then walked back. So 12 kilometers. It's quite a walk. 2 to 3 hours in the morning to get to school and then 2 to 3 hours to get home. Most students have no pens or papers. Some shared uniforms, so they'd come in the morning, then they'd go home and give their clothes to their brother or sister, who would then go to school in the afternoon. Okay? Now, all the students loved school. Absolutely loved school. They loved learning. They loved being taught. They tried and learn as much as they could, because they knew that this was the only way out. That being educated was the only way they could move out up in society. So they gave it everything, absolutely everything. Okay? Side note, when I was there, once every 3 years they have this initiation. It's where young boys become men. So on this day, they are not boys and they are not yet men. They are ghosts. And they run around painted with white spots, and no one can see them or say anything to them. And they pretend to be ghosts because on this day they are to become men. So no one can see them. They can pretend to do naughty things, steal apples, anything like that, and you cannot say anything about them. So it's a very African thing, something I would never see anywhere else. It's very beautiful to see. So this really made me realize how much education is, what it's worth. Because in my country, education is free. But in their country, there was something so different for them. The next thing is I went to Rwanda. And I went to see the gorillas. And when I was going there, I met this family. So there are between 28 to 30 gorillas. One silverback, that's the big male. 9 to 10 blackbacks, the younger males. And the rest are females and young gorillas. Now, what really changed my mind about this is I think of them as animals. So as we were going, the guide said to us, he's going to ask the silverback if we're allowed in. Now the silverback is the big gorilla. And so the guide, he kind of went like this and went near the big gorilla. And the guide grunted. He went, arr, arr. Now for me, that's just, oh, it's for tourists. This is absolute rubbish, it's tourists. But the gorilla turned round like this and grunted. And then he went, and then he moved back so we could see his back. The guide then said to us, it's okay, he said you can come. Now, I'd never seen anything like this. I just thought it was animals. But there was thinking here. Then the gorilla, the big silverback, grunted again. And the 10 blackbacks formed a circle. And all the women and children, the gorillas, went into the circle. And if the babies tried to get out of the circle, the blackbacks would make sure they went back in. That's order. That's thinking. That's not what you expect from an animal. So I'm watching this, amazed. Because
The big gorilla has told the other gorillas what to do, and everyone knows what to do. They all know exactly what they're doing, what their role is. How can that be? So it really changed my perception of gorillas and of animals, because clearly there's something there, something I did not know, something I didn't read in a book or see on a TV show. I had to be there and see it with my own eyes. So for me, that had a big impact in how I see wildlife, especially gorillas, whom I now really love. And I will always watch TV shows about them. So again, it's how traveling and something as simple as that completely changed the way I look at something. And I'm sure it would completely change the way you look at something as well. Okay, I would like to thank you all. And I hope you have a good day. Проживаешь за счет государства, обучаешься, питаешься и даже одеваешься за счет государства. Но проблема в том, что многие из нас не пользуются предоставленными возможностями. А разъяснить всю ситуацию нам поможет Абдезова Айша. Меня. Это была запись об обучении на платной основе, и я решила прочитать об этом на официальном сайте, где узнала о том, что это стоит около 2 миллионов тенге. То есть за год на каждого из нас государство тратит по 1 803 464 тенге. А если ты еще и в интернате живешь, то 2 744 094 тенге. Примерно такая же сумма уходит на то, чтобы отправить одного ученика за границу, а их, поверьте мне, немало. Мы еще не посчитали стоимость компьютеров, телевизоров, диванов, оборудования в лаборатории, парт, спортивной площадки, тренажерной комнаты и книг в библиотеке. Кстати, есть еще сдача IELTS, которую АО НИШ ежегодно оплачивает тысячи выпускников по более чем 40 тысяч или 50 тысяч тенге для каждого. А зачем вообще все это делать? Можно было не создавать сеть школ и Назарбаев университет и потратить налог на что-то другое. Но в нас решили вложить. Нас вкладывают, чтобы мы получили качественное образование, соответствующее международным стандартам, чтобы каждый из нас мог стать мастером своего дела, чтобы мы стабилизировали экономику, чтобы страна специализировалась на предоставлении услуг и товаров и, наконец, перестала зависеть от минеральных ресурсов, чтобы Казахстан стоял наравне с развитыми странами, чтобы государство перестало нанимать иностранцев для руководства крупными проектами в связи с тем, что у нас нужных кадров попросту нет. Чтобы у нас люди жили в достатке, мире и согласии. Мы тут с вами не потому, что суперодаренным детям решили открыть специальную школу, где они могли бы выделяться. Мы тут, потому что мы способны что-то изменить. Почему бы не стать тем самым изменением к лучшему? Никто не знает, что же будет завтра, и от нас с вами зависит положение страны через пару десятков лет. Если не действовать, все лишь ухудшится, а потом будет поздно. Очень важно осознавать эту ответственность, потому что будущее Казахстана в наших руках. Все в наших руках. Ставьте высокие цели, планируйте. Ничего не планировать — это то же самое, что планировать неудачу. Это не я придумала, так говорил Уинстон Черчилль. Тем более мысли материальны. Стремитесь к лучшему, к большому кораблю, большое плавание. Так вот, к чему я это, ребят? Все это время я хотела сказать одну вещь. Нужно учиться. Лозунг TEDx «Идеи достойны распространения» обычно подразумевает что-то новое, а нам это говорят почти каждый день. Но я считаю, что идея о том, что нужно учиться, ну и как минимум очень стараться, это идея, которая всегда, несмотря ни на что, достойна распространения. Не зубрите, а думайте, размышляйте, изучайте, находите ответы и учитесь. Кем бы вы ни были, учитесь. Учитесь ради себя, ради светлого будущего Республики Казахстан. Верьте в себя, никто другой этого не сделает. Верьте, ибо мы то поколение, на которое надеется страна, и мы обязаны справиться, потому что цель должна оправдывать средства.
Это мой четвертый год в НИШ, и за это время я поняла одну вещь. Точнее, много, но сейчас речь зайдет об одной. Нельзя терять время. Открой в себе какой-то талант, ходи на кружок, заводи знакомства, изучай новый язык, принимай участие в обсуждениях, напиши проектную работу, участвуй в олимпиаде, да стань ты волонтером, наконец. Просто используйте все свои возможности, пока они у вас есть, ибо с каждым годом возрастает нагрузка и ответственность. Беритесь за что-то еще, потому что, ну, просто нормально учиться — это меньшее, на что мы способны. Наверное. Ну, я на это надеюсь. Устали? Я тоже. Просто идите домой, отдохните, поблагодарите родителей и учителей за терпение и за веру. Они столько всего делают для нас, а мы не всегда это замечаем. И вперед, навстречу новому дню с новыми силами. Как же иногда все-таки тяжело концентрироваться на задании. Сериалы, переписки ВКонтакте, фотографии в Инстаграме. Все это реально очень сильно отвлекает от занятий. А наш следующий спикер расскажет вам о ее важности и все-таки побудит вас хоть немного серьезнее относиться к учебе. Давайте же поприветствуем Минижана Сем. Здравствуйте. Способность глубокой концентрации становится все реже именно тогда, когда этот навык все больше ценится в современной экономике. Для многих из нас, к сожалению, это утраченная способность. В сегодняшнем мире настоящим конкурентным преимуществом является не что иное, как способность к продолжительной концентрации без отвлечений на задачи, требующие больших когнитивных усилий. Согласно исследованию McKinsey от 2012 года, в среднем офисный работник проводит 60% рабочей недели в интернет-коммуникации и поиске. Причем 30% только имейл. Чтобы быть ценным в сегодняшнем мире, важно быстро обучаться сложным вещам. Фрагментированное внимание этого не позволяет. Концентрация дает возможность оттачивать свои навыки в той или иной сфере. Хочу донести вам это на примере Билла МакКиббена. Билл МакКиббен – писатель, вы могли о нем слышать, он пишет книги экологической направленности. Сейчас он еще и активист. В прошлом его арестовали за митинг по поводу глобальных климатических изменений. Но не суть. В общем, Билл МакКиббен – человек, чья биография всегда казалась для меня очень интересной и резонирующей. Он живет в Вермонте, сидит в своем кабинете и пишет книги на разные важные темы. Меня это сильно впечатлило, вернее, то, как он к этому пришел. Итак, краткая биография Билла МакКиббена. Он является выпускником Гарварда, то есть он довольно умный парень. Знаете, в Гарварде важную роль не играют не оценки, а внеучебная практика, что-то в стиле полноценной работы. МакКиббен принимал участие в жизни студенческой газеты «Кримсон». Упорно трудясь, он стал редактором этой самой газеты. По окончанию Гарварда свою должность в «Кримсон» он обменял на карьеру в газете «Нью-Йоркер». Поначалу он не писал ничего важного, так, заметки, но в такой газете только так и начинают карьеру. Именно в этот период он начинает концентрироваться на своей работе и развивать свои навыки в сфере журналистики. Но тут все меняется. Только он начинает становиться известным в Нью-Йорке, он бросает свою работу в Нью-Йоркер, переезжает в Вермонт, заключив договор на книгу о глобальном потеплении. Тогда, когда он писал эту книгу, эта тема не была такой популярной, как сейчас. Так он написал «Конец природы», первую серьезную книгу на эту тему, которая впоследствии сделала его авторитетом в сфере борьбы за окружающую среду. Я вам все это рассказала затем, потому что его биография является хорошим примером закономерности. Так в чем же эта закономерность? Что он такого сделал, что всем нам стоит взять на заметку? МакКиббен обустроил свою писательскую карьеру так, чтобы она вызывала в нем энтузиазм. Думаю, есть очень много профессий, которыми он смог бы заняться, увлечься, соответствующим образом организовав свою жизнь. В его ДНК нет ничего, чтобы вынуждало быть его писателем. Так что же МакКиббену было нужно? МакКиббену нужно было найти работу, которая соответствовала бы некоторым принципам. И эти принципы могут быть иногда гораздо важнее, чем выбор определенной профессии. Итак, это первое наблюдение. Выбор определенной профессии может быть не всегда важен, как именно вот эти принципы, которые приведут вас к этой профессии. Второе наблюдение в том, что МакКиббен стал профессионалом в определенной области, то есть он стал профессиональным писателем.
Конечно, это заняло много времени. Сначала его работа в Crimson, затем карьера в Нью-Йоркер. Но таким образом он сделал первый шаг. Все это время он нарабатывал способности, которые обуславливают очень высокую ценность на рынке труда. И концентрация — первый шаг к вашей цели. МакКиннон не единственный пример, который можно привести. Карл Юнг, Мишель Монтень, Марк Твен – все создали лучшие работы, живя в изоляции и интенсивно работая в частных библиотеках и загородных домах. За 44-летний период с 1969 по 2013 год Вуди Аллен написал и срежиссировал 44 фильма, которые впоследствии получили 23 номинации на «Оскар». У Аллена никогда не было компьютера. Журналисты не могли найти Питера Хиггса после получения Нобелевской премии, так как он живет вдали от коммуникаций и средств связи. Джон Кэтлин Роулинг использует компьютер, но при написании книги, серии книг «Гарри Поттер» отсутствует в социальных сетях. Билл Гейтс в бытность главного исполнительного директора Microsoft два раза в год проводил недели раздумий, уединяясь в загородном доме для чтения и синтеза новых идей. То есть, как видите, примеров много, и героические 80 часов в стиле Илона Маска не обязательны. 2-3 часа, 5 дней в неделю непрерывной концентрации могут производить потрясающие результаты. Кстати, кому интересно, хочу посоветовать книгу Кэла Ньюпорта, которая называется «Deep Work». Не помню, как она называется на русском, но книга именно об этом. Об этой книге в первый раз я услышала от Армана Сулейменова. Может быть, кто-нибудь из вас его знает. Арман Сулейменов является самым медийным айтишником в Казахстане на данный момент. А вообще он обычный парень из Астаны, который окончил престижнейший американский университет в Принстоне, работал над своими собственными проектами и также работал на базе Назарбаев университета. То есть именно такие люди и помогают нам понять, как важно саморазвитие. Кэл Ньюпорт писал в своей книге: «Мастер думает о том, что он может предложить миру. Мечтатель думает о том, что мир может предложить ему. Большинство из нас мечтатели. Я не хочу видеть вас мечтателей, которые путают мечты с целями. Я хочу, чтобы все мы стали мастерами в своем деле». Спасибо, Асия. Теп қана алға деп Карл Фредриксен өз үйін және сарқырамасына ұшырды. Мен онымен мақтан тұтамын. Шегінбей, сүйікті адамын арманын орындады. Алайда көбіміз қиындықтарға тап болғанда осы ұранды ұстанбаймыз. Біздің келесі спикеріміз сіздерге осы фразаның мағынасын түсіндіреді. Қарсы алыңыздар, лес арна, тек алға, жоғары жерге. Сауатырам, құрметті мұғалімдер, құрметті достар, құрметті оқушылар. Біз бәріміз Назарбаев зияткерлік мектебінде белгілі бір период уақытысын да өмір сүрудеміз. Біз мұғалімдер қызмет етсе, оқушылар білім алады, сау болады. Тіпті біз жарты күнімізді осы мектепте өткіземіз. Қарапайым ғана Назарбаев зияткерлік мектебінің бір күндік уақытысын сараптап бір жаңа сөздермен өтейік. Азанда тұрды, таңғы ас ішті, мектепке жол тартты. Автобус мектепке келді, қоңырау соғылды, ақау келді. Сабақ, таңғы ас, достар, күлкі, ойын, әзіл, қайтадан сабақ. Түскі ас, флешмоб, немесе жүз ән, би, қайтадан сабақ. Сабағымыз келді. Жарты күнді аз, соған соң қайтсам, қосымшы сабақ. Немесе бір белгілі бір кружокта. Осына шыдерсі дегенде кеш деп атады, соған соңыз қайтында неге қайтамыз. Автобус, үй, атана, кешкі аз, сосын үй таусырмалары. Инстаграм. Сабақ. Әлімет желерді контакт, инстаграм аты. Сүйтіп ұйықтан, сүйтіп қайтан алған. Сүйтіп күніне, апта сайын, ай сайын, тіпті жыл сайын біздің өміріміз өтуде. Кейбір адамдар бұл нәрсенің кішкене
өзгертіс келеді, бұл кейбір адамдар бұл нәрсенің ұзманы. Мысалы айта кетсек, кейбіреулеріміз бұл мектепті шығып кетті деп. Ойбай! Енді рас керек, бізде бұл әңгімелер өте сирек, өте жиі кетті. Бірақ кейбір адамдар бұл мектепті өз пайда өзіне айналдырып, өте жоғары білім алады. Мен айтып отқандай, біздің күндеріміздің басты бөлігі біліммен, білім алумен, сабақпен ғана өтеді. Енді мен мақсат туралы айтқым келіп отыр. Біздің біл, қалай білім алғымыз келеді, сол туралы мақсат деп келсем. Мен жай ғана қарапайым, не үшін мысал айтам. Мен жай қарапайым назар өтетін мектеп оқушысын. Және мен мақсатым жаман баға алмай, мектеп ережелерін сақтап білім алу. Менің мақсатым мына жерде. Мен тек қана жаман баға алмау керек. Яғни, сарттау деп. Проматика, соматика өтті, эмблемалар экзаменді тапсырдым, мектеп ережесін сақтадым. Мен өз деңгейіме жеттім, мен барлық сабақтан 4 алдым. Бірақ, алайда мен физика сабағымнан 5 шықтым. Мен бұл нәрсе туралы ойлау, бірақ білмей бір нәрсемен 5 шықтым. Яғни мен деңгейім жоғары қарай көтерілді. Бұл өте қуанышты нәрсе, себебі мен физикадан 5 шықтым, менің мақсатым жоғары қарай көтерілді. Ал енді басқа да деңгейлер болды, төменгі деңгей. Бұл деңгейдегі оқушылардың мақсаты мектепке барып келсе болды. Білім олар мақсаты ма? Мектепке барып келсе болды, енді үшті осы келесі оқысаң жөндесе болды. Немесе бұл? Жақсы баға алса. Ал енді тағы да бір деңгей ол жоғары деңгей. Бұл жоғарда деңгейдегі оқушылардың мен басты мақсаты барлық сабақтан 5 және A+ шығу. Әрқашан мектеп белсенділігіне араласу. Өз активтілігін, белсенділігін таныту және де зияткерлік, өзінің зияткерлік ұстанымын әрқашында жолға. Енді сіздер талқылаңыздар, сіздер мақсатқа қай жерде, сіздер қандай деңгейде. Бұл нәрсе өте қызық емес, әрине біз сабақ әрқайсымызда алмаймыз. Сабақ алу керек, біз үшін мектепте оқимыз. Мен сіздерге бір Бода Шефердің теориясын айтып берейін. Ең бастысы, ең бірінші жаратылыстан бастайық. Құдай тас жаратты. Тас ғасырлап бойы бір орында тұрады. Тас өзгермейді де, қозғалмайды де, тіршілік етпейді. Құдай бүркітті жаратты. Бүркіт жоғары көкте самғап жүреді. Бүкіл көк аспан оған ғана берілген. Тек қана ол ғана үлкен белестерде ғана самғап жүреді. Бүркітте атақ та бар, бүркітте тақ та бар. Бүркітті бәрі құрметтейді. Әр нәрсенің өзі төлем ақысы бар. Бүркіт бекер де бекер ол нәрсеге жеткен жоқ. Бүркіт өз өмірін күнге қатерге тігеді. Себебі ол тіршілік жасау үшін, бостандық үшін әрқашанда еңбек етіп, күні түні бойы осы аралықта, яғни өз сферасын қадағалап жүреді. Бүркіт әрқашан үлкен белестерге ұмтылады, себебі ол қырандай құс. Құдай ма түйіп жарады. Енді Құдай тағы да үйрек жарады. Енді ол жарады соңыртан үйрек тәтпей. Үйрек тасқа да ұқсай, ол да бір секілді құс. Бірақ үйрек жерде де көкте де өмір сүреді. Қау қатерде ол төтеп бере алмайды, ол күресе алмайды. Өйткені ол құрандай құс емес. Ол тек қана қашқаннан болса немесе жемтік болып қалады. Тура осыны адамдармен салыстырып кетеді. Мысалы, бізде бүркітте адамдар бар. Олар әр қашан өз істерін 90%-100% орындайды. Ешқашан өз белестеріне жоғары сатқан түспейді. Ал бізде үйрек сияқты адамдар бар. Олар әр қашан біреуді жауап сейді, олар әр қашан біреуді кінәлайды, олар әр қашан біреулерді нарзан. Тура осын біздің мектеппен салыстырып кетелік. Біздің мектепте мен біз көп нәрсе айтамыз. Мысал айтам. Соматика қиын, форматика қиын, апке вообще үйретпейді. Оқымыз келмейді, вообще тамақ тәтті емес. Бұл актуалды нәрсе, біздің мектепте болып жатқан нәрсе.
Осы тура үйректер сияқты қанқылай. Куак, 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 куак. Беткенов, бүркеттер үшін тура осылай есіледі. Неге осында тура осын сәтте біз өте керемет өзде оқушыларымыз модельна шайтпек. Біздің мектепте дағыда бір үйректер ешқашан жалғыз жүрек көрмейсі, ол әрқашан талпамен жүреді. Олар әрқашан талпамен абсурдат жүреді. Олар әрқашан талпамен сөйтіп жиналып, белгілі бір жамандалды, кінәлі барызан жүреді. Сабақ қиын, сабақ қиын. Оқымыз кеймейді. Ал бүгін осы бұның бәрі ешқандай өзінің аразылығын көрсетсе, әрқашан алар болды. Енді мен айтып өтемін, Айша айтты жаңағы 40 миллион ақша біздің мектепке төлейді. Осы біздің куәк-куәкіміз. Белгілі бір уақыт аралығында елбасымыздан қолаңына жетеді. Сол кезде елбасымнан сұрақ қойды. Мен сонда 40 ақшаны халықтан салық ретінде жинап алып, осы оқушылар төгіп отырсаң, ал олар маған замен, маған куәк-куәк деп үшін айтады. Енді шыны керек, біз бұл жерде ұялымыз керек. Өйткені біз әшін-әшін қалатын қалым ұстырап бар кетті. Сол үшін құрметті достар, оқиық, Аллаға ұмтылайық. Себебі біз Қазақстан болашағы, біз оны дамытатын, осы балотын алып жоғары төбе қойатын, біз халықтың бәрі бізге сеніп, осыншама салық төлейді. Біздің директор болсын, президент болсын, тіпті завучтар, әрбір адам, әрбір атана бізге сеніп отыр. Менің балам зияткер мектепте оқып отыр. Болашақта осыншама үлкен белестерге жетеді ғой. Абыз істеп жүрген дос. Сонымен достар, ойланайық. Біз жалынды жастар, біз болашақ қырандар. Деп қана. Задание какое-нибудь интересное, мы предлагаем свои новые, такие, вау, шикарные идеи, и нам говорят, нет, это неправильно. Вы должны делать так, как надо, как вас учили в школе. А что, если однажды жизнь вас загонит в такую ситуацию, где школьные знания вообще не понадобятся, где придется мыслить критически? На этот вопрос нам сейчас даст наш следующий спикер, ответ наш следующий спикер Батырбай Баидов. Включайте. Ну, давайте начнем. Итак, начнем с того, что... Не Мишель, не Карим. Итак, начнем с того, что я не судья. Я не эталон и не высший разум, на которого все должны равняться. Я не смею, и у меня нет никакого права обсуждать и осуждать кого-либо из здесь сидящих, потому что я не судья. То есть, если вы выбрали какую-то жизнь и считаете, что этот выбор правильный и что это истина, это замечательно. Потому что это ваш выбор. Однако вопрос, что есть истина? На мой субъективный взгляд, истина — это модель ограниченного восприятия человека, зависящая от времени и степени развития человека. Еще раз. Истина может казаться как невидимая субстанция, которая придает уверенность, и уверенности на грунте, на котором ты стоишь, уверенности на мосту, по которому ты идешь на протяжении всей жизни. Однако мост не вечен. Вот ты идешь, и вдруг неожиданно падаешь. А летать тебя никто не научил. Получается так, что ты уже не понимаешь, что для тебя истина, что для тебя правда, что для тебя на самом деле, что происходит, какие концепты ты поддерживаешь, что для тебя правда. Ты ничего этого не понимаешь, стоишь в заблуждении, стоишь в каком-то мраке, не можешь понять, кто ты и где ты стоишь. Но мы все такие.
Мы, погрязшие в догмах и стереотипах, жалкие двуногие куколки, смотрящие, ходящие вокруг руин, верящие в сплошные догмы и стереотипы, сплошные предрассудки. Мы все такие, одинаковые, и это нормально. Хуже всего то, что осознавать, что все люди, в основном большинство людей, готовы выбирать истину, которую легче верить. Мы придумали заботливых богов, мы придумали черепах и трех китов. Мы придумали истины, потому что в них легче верить. Однако, по словам мистера Феймана, не забывайте, что реальность намного занимательнее. Представьте, что может быть удивительнее того, что осознавать, что мы все живем на сплющенном шаре, что мы крутимся вокруг газового шара, что мы, половина из всех нас стоит как перевернутыми головами. Это прекрасно. Смотреть на реальность не сквозь розовые очки. Вот что прекрасно в этом мире. Вы знаете, как называют в 21 веке некоторые люди ученых сегодня? Знаете? Их называют проклятыми колдунами. И это интересно. В 2016 году, то есть относительно недавно, проводили крестный ход против гриппа. Люди шли с флагами такие: «О, мы против гриппа, и болезнь пройдет». Они верили в это. Вы серьезно считаете, что грипп пройдет только потому, что вы пройдетесь по дороге? Были такие люди... Молодец, да? Так вот, были такие... Вокруг у нас очень много пропагандистов, которые трепутся на каждой улице, что ГМО — это опасная вещь, несмотря на около 300 научно подтвержденных работ, несмотря на подписи нобелевских лауреатов, все равно почему-то ведет массовая истерия вокруг ГМО-продуктов, что они вредны, что это опасно, хотя на самом деле полезно и удобно. Также у нас куча людей, которые утверждают, что аборт это опасно, что это неприемлемо в нашем обществе. Хотя, если бы не аборт, мы бы спасли миллионы жизней, миллионы женщин. Но все равно мы привыкли жить и смотреть на то, что мы привыкли жить и смотреть на... Спасибо. Но все равно мы привыкли смотреть и видеть сквозь призму наших розовых очков, потому что у нас затуманен разум. Я прошу вас, уберите свои розовые очки и хватит мыслить стереотипно, хватит смотреть на мир сквозь призму прошлого, потому что мы развиваемся и мы должны развиваться. Наше любопытство – это то, что отличает нас от животных, любопытство, которое приводит нас к развитию. Если мы будем смотреть на мир, да, кстати, допустим, вот почему, у меня вопрос ко всем, почему мы должны... Почему страдают люди из-за того, что у них другое мышление? Вспоминайте Армандо. Люди погибли, родственники плакали, кто-то лишился сына, мужа, но общественность начинает, на удивление, показывать положительные эмоции. Они считают, что это правильно, но это весьма-весьма неправильно, потому что люди — это индивидуум, чья жизнь ценна. И на смерть людей мы так странно реагируем. Разве это не... Это приемлемо в нашем обществе, в обществе, когда у нас и так много развивающихся конъюнктур, где у нас много сфер развития, и 21 век, век науки, Господи. Великий Мерлин, хватит загонять себя в рамки, хватит считать, что прошлое — это и есть правда. Думайте критически, смотрите на мир не сквозь прошлое, смотрите на мир, анализируя все, что происходит вокруг, потому что это единственное, что нам остается. Это единственный свет, который позволяет нам стоять на этом мосту. Вы понимаете? Вот давайте просто переместимся в прошлое. Что вы можете предложить людям прошлого? Скажите мне. Вы знаете хотя бы, что такое одна секунда? Просто элементарно, одна секунда. Знаете, что это? Вы знаете, как добыть пенициллин? Вы знаете, как приготовить из нефти бензин? Что вы можете предложить людям прошлого со своими знаниями? Со своими ограниченными знаниями. Я не говорю, что я не самая умная, которая у меня неограниченное мышление, она конформист. Нет, я тоже такой же сумасшедший, как и вы. Простите, не успевайте, я херню. Я тоже такой же сумасшедший, как и вы все, потому что вы вышли сюда это рассказывать. Я не знаю, потому что у нас...
нормально, что о чем я вообще говорю. Я говорила о прошлом. Если вы вернетесь в прошлое, да, из-за какого-нибудь перестыкового времени. И вот вы такие люди прошлого следят за вами. Если вы что-то скажете не так, то вы будете гореть на костре, как еретик или ведьма. То есть, если ваши слова должны быть подчеркнуты доказательствами, а без доказательств ваши, все ваше бла-бла-бла будет звучать как фе. Поэтому подумайте, дорогие мои всезнайки и друзья, что вы можете предложить обществу, что вы представляете из себя, что представляет из вас ваши знания, или это просто ваши знания, полученные в школе, ограниченные этими рамками школьной программы, а? Что вы можете предложить мне? Можете что-нибудь предложить, сказать? Если нет, если вы считаете, что ваши знания настолько ограничены, то развивайтесь. Знанием незнание можно решить путем знания, и я считаю, что это хорошо. То есть не надо осуждать тех, кто сейчас ничего не знает, потому что это не страшно. Страшнее то, что люди загоняют себя в рамки, верят в истины, которые не стоит верить, потому что это пережитки прошлого, мы должны развиваться, мы должны видеть будущее, мы должны стоять на... Мы не должны, но следует. Нам следует стоять на плечах гигантов и впитывать опыт, который позволяет нам мыслить критически и глобальнее. Вот о чем я прошу. Я не просветитель, который познал истину. Я не самый умный здесь человек и, там, не знаю, гений, который, там, не знаю, светит там своим фонарем или этим маяком. Я просто обычный человек, который хочет жить в обществе, где каждый имеет хоть какую-то ценность. Не просто биомасса, которая гуляет вокруг и потребляет кислород и выделяет лишний углекислый газ, который портит там слой в атмосфере, да, жизнь, да, индивидуум, которого я могу назвать человеком с большой буквы. Вот это общество я принимаю, и в этом обществе я хочу жить. Надеюсь, вы тоже. Будьте критичны к своим убеждениям. Дело не в идеологии, а дело в компетенции. Спасибо. Универ, а потом и работа. Но многие из нас все еще не определились в будущей профессии. Врачи, адвокаты. Столько профессий, а кем нам стать, не знаем. Наш следующий спикер Юсупова Камила хотела бы вас ознакомить с чудесной профессией инженер. И хоть на чуть-чуть ответить ваш выбор. Добрый вечер, всем привет. Меня зовут Камила. И те, кто знал, что я сегодня буду выступать на TEDx, спрашивали у меня, а какая у тебя тема, о чем ты будешь рассказывать? Ну, не вдаваясь в подробности, я отвечала про инженерию. И вот такие вот ответы я услышала. Это так скучно. Инженеры – такая занудная профессия. В нашей школе никто не хочет быть инженером. Вот-вот. И такие ответы я услышала от нескучных, в кавычках, людей, которые выбрали такие профессии, как дипломат, юрист, адвокат, фармацевт, ну и так далее. Так вот, почему же люди осуждают профессию, не зная о ней ничего? И почему молодежь не хочет выбирать эту профессию, связывать свою жизнь с этой удивительной деятельностью, которая подарила нам все в этой жизни? Давайте разберемся. Есть очень много мифов и отговорок, которые заставляют и просто отбирают всю охоту у молодежи выбирать профессию как инженера. Но прежде всего давайте зададимся вопросом, что такое инженерия. Википедия отвечает: область человеческой деятельности, дисциплина, профессия, цель которой является бла-бла-бла, и мне уже скучно, я засыпаю, но у меня есть ответ получше. Turning ideas into actions. Этот ответ мне предложил британский инженер Боб Тёртл, который работал в таких сферах, как мануфактура, биомедицина, ядерная инженерия, технология материалов и так далее. В общем, умный чел. И после знакомства с ним я вдохновилась, что инженерия — это действительно важно, это действительно круто, и вот почему я сегодня стою перед вами и рассказываю о этой профессии. Но, как я уже говорила, есть несколько мифов, и я хочу сегодня остановиться на каждом из них и разрушить эти самые мифы, и чтобы
хоть кого-то здесь вдохновить стать инженерами. Итак, давайте перейдем. Миф номер один. Сложно. Вот-вот. Сложно. На самом деле это не так. Давайте разберемся, что же требует профессия инженерии. Первое вы можете увидеть на экране – это образование. Ну, как и любая другая профессия, инженерия требует образования, качественного образования. И я вовсе не о пятерках в школе. Второе – это понимание информационных технологий. 21 век, господа. Третье – креативность. Боб это мне объяснил так. Engineers create technologies not for today, they create for future. А создание технологий будущего, конечно же, требует креативности. И четвертый – широкий кругозор. Многие из нас думают, что все предметы, которые мы изучаем сейчас, не понадобятся нам в жизни. Может быть, должны знать не только один предмет, а несколько. Вот и вам ответ. Для тех, кто задается вопросом, зачем мне физика, если я хочу быть доктором? Или зачем мы изучаем все эти профессии, все эти предметы, если они нам не нужны? Они нам не нужны еще как. Миф номер два. Скучно. Многие из нас думают, что профессия инженерии и вообще деятельность скучная, но по рассказам Боба я узнала, что эта профессия отнюдь не скучная. В наших воображениях есть несколько типов инженеров. Первый – это толстый дяденька, сидит днем и ночью перед компьютером, не выходит из дому, питается лапшой быстрого приготовления, иногда выпивает, чтобы вдохновиться. Или вот худой дяденька всегда сидит в лабораториях, и его круг общения ограничивается морской свинкой или мышью. Вот-вот, мы так думаем, и именно поэтому мы не хотим идти в инженеры. На самом деле это не так. Жизнь инженера отнюдь не такая. Я хочу опровергнуть этот миф и рассказать вам, какова реальная жизнь инженера. Во-первых, они много путешествуют. Это нужно для того, чтобы обмениваться информацией, вдохновляться и просто участвовать на всяких форумах и конференциях. Во-вторых, жизнь инженера очень полна разных идей, восхищений и новых открытий. Потому что инженеры, они всегда исследуют, они хотят что-то узнать, они хотят получить вопросы, они хотят получить ответы на очень сложные и интересные ответы. Именно благодаря экспериментам и исследованиям они открывают что-то новое, случайно, а может и не случайно. И третье, жизнь инженера, она удивительна. И удивительна она тем, что вот вы удивительно, в общем, скажем, что она просто удивительна. Следующий миф номер три – это отговорка. Многие из нас, я знаю, я очень много слышала, что они хотели бы стать инженерами, но у них нет идей, или у них есть идеи, но они не знают, как это воплотить в жизнь. Они думают, что это невозможно. На самом деле, все в этой жизни возможно. Просто у нас нет тех знаний, которые бы нам дали этот шанс, чтобы воплотить ту или иную идею в жизнь. Наших знаний достаточно лишь для того, чтобы закончить эту школу и сдать экзамен на пятерке. Ну а если вы хотите менять мир и хотите создать что-то новое, то тогда вам, конечно, нужно учиться дальше. И добро пожаловать в инженерию. И следующий миф – это о том, что все люди хотят всего и сразу. То есть я не понимаю людей, которые хотят достичь больших успехов, не сделав при этом ничего. Вот, например, вы бы доверили бы скрывать ваш мозг или сердце студенту, который закончил только что медицинский универ 25 лет? Или бы вы доверили бы нефтяную компанию 27-летнему парню, который закончил только что магистратуру? Нет ведь. Так вот, степ-бай-степ, дорогие мои. Последний миф. Миф о том, что, как бы это грустно ни звучало, но мы отказываемся от этой профессии, думая, что что инженеры зарабатывают очень мало. На самом деле нет, это очень смешно. И
На самом деле это очень смешно. Они зарабатывают очень много, и это потому, что специалисты и инженеры нужны всегда. Например, в Европе каждый год, Европа нуждается каждый год в 35 тысячах инженеров, в то время как университеты Европы каждый год выпускают только 12 тысяч инженеров, в два раза меньше. Что насчет Казахстана? Казахстан нуждается каждый год в 20 тысячах инженеров. И следующее. И следующий миф – это нет работы. Многие из нас думают, что нет работы. Это смешно, потому что в мире существует сейчас 40 видов инженерии. И вы это можете увидеть в этом списке. В этом списке это только маленькая часть. И следующий слайд вы можете увидеть профессии будущего. Специалисты и аналитики выявили топ-20 профессий будущего к 2025 году, и это только часть из них. Как вы можете увидеть, да, они все связаны с инженерией и все связаны с наукой. И миф номер 6 – это что инженеры плохо зарабатывают и очень мало зарабатывают. Видите ли, они всегда питаются лапшой быстрого приготовления только из-за того, что у них нет денег. На самом деле нет. Перед вами… О, что случилось? Окей. Первый столбик – это информация о том, сколько зарабатывают инженеры со всего мира в год. И второй столбик – это о том, сколько зарабатывают в Казахстане инженеры каждый месяц. Ну, как вы видите, зарплата у них отнюдь не маленькая. И они могут питаться нормально. Так вот, пока вы там думаете, стать мне инженером или нет, давайте зададимся вопросом, почему инженеры нужны всегда. Ну, потому что, я думаю, человек ненасытен. Вот вышел 7-й iPhone, но все равно люди недовольны. Видит ли она недостаточно мощная или лопата? Или же человек покупает очень быструю, я не знаю, эту марку, я не знаю модель, но покупает машину, но все равно она его не устраивает. Чем-то она не так ему угодила. Или же девочки хотят похудеть, но не знают как, они не хотят заниматься спортом, видите, они хотят таблеточки, выпил и похудел на 20 килограмм. Или же люди хотят путешествовать во времени, но всего этого нету ни машины времени, ни тех самых таблеток, ничего еще не создано. Кто это будет создавать? Конечно же, инженеры. И в конце я бы хотела сказать, я очень много слышала, что вот друзья стоят такие и разговаривают, и один из них говорит: вот я хочу стать инженером, а тот другой говорит: фу, ты что, с ума сошел, ты же не найдешь работу. Так вот они найдут работу, да-да, и это будут они, которые, и это они будут менять мир к лучшему, пока вы будете сидеть на диване и листать свой инстаграм. Всем спасибо. I want to ask you one question. What does drives every of us throughout all his life? If some of you thought about self-development and self-education, yes, you're right. You're right just because it's our next topic. Let's welcome Raim Kulapoldas. Really, I'm pleased to stay here. It was 2.5 years past that we started first TEDx. Some of you might remember. So I really enjoyed the previous speakers, interesting topics. Atmosphere is very interesting. So today I have an honor to accomplish this TEDx conference. I'm a little bit nervous. Okay, let's start. This idea came to my mind when I was in England. Okay, formal education will make you a living. Self-education will make you a fortune. Different people understand differently the word fortune. But to my understanding, fortune is higher position, higher salary, demanded specialist, and last one, to have your own business. Yes, they're all
not maybe all, but most majority people, they desire to have their own business, to be independent, yes? So self-education is a powerful tool and is the main tool to acquire it. So I'm sorry, I have to look sometimes. Before presenting, I thought to myself, how could I present you self-education so that you could think, so that you could reflect and make conclusion. I had two choices, to share about my experience, and another is to present you some iconic people. It's easy, yes? If you present iconic people, it's easy to send you message. Let's look at it. You see four different people, and most of you, you know two of them, yes? Bill Gates and Steve Jobs. There's no need to give additional information because there's a movie, a lot of books about them. But do you know other two people? Yes, you are right. The first is Henry Ford and second is Walt Disney. Do you like Disney cartoons? Yes. Yes, very, very with high quality, yeah? Animated cartoons. So I want to briefly tell about Walt Disney and Henry Ford. But before, what's common? What is common between those people? Yes, my topic is self-education, it's obvious. So no one completed formal education. Don't get me wrong, I don't say that you have to escape, you have to leave the school, no university, no. You would be wrong, I would be wrong if I say that. Okay? Formal education is important, but self-education is it has its own place. Okay? So Henry Ford and Walt Disney, no one taught them how to make big automobile or vehicle industry. No one taught them how to make cartoons. Do you agree with me? School, university, do they teach you how to make presentation, how to make public speaking, how to create other stuff, working on Photoshop? Sometimes, nowadays, yes, we have some courses, but before, no. And he didn't know, and he developed himself alone to create this, what we see in the cinemas, online videos, okay? Self-education, I associate with several things. First is, experience is applied. Formal education, schools usually give you knowledge, yes? They pass you knowledge. It's up to you to get it, obtain or not, yes? But self-education usually with experience. Second is, it's completely free. You don't have to pay. Your parents don't have to pay for that. You can do. You can get whenever you want, wherever you want. The third is broaden your mind. You start thinking globally. You'll be a global citizen. You'll learn about some stuff that school that are not taught in school. Okay. Next, independent. Additional lesson or something? No, it's independent. No need to time, no need to set a schedule. And last one is rewarding. The main is rewarding. You will get reward as a fortune. As you know, fortune is higher salary, higher position, your business, and you are demanded specialist. So, there is a tendency, state schools. State schools, mainstream schools, that обычные государственные школы, not NIS, okay? So I will tell you why not NIS. So state schools, they tend to just give you basic knowledge, prepare you to pass the exam successfully, United National Test, right? And prepare you for the university and the college. But they do not prepare you to the real life. Do you agree with me? Yes, they do not teach you how to deliver success, very good, solid presentation.
They do not teach you public speaking. They do not teach you information literacy. Information literacy is nowadays in 21st century. The age of century of technology is very important. And the last one, do not prepare you for teamwork and do not shape your personality to work effectively in a collective, in a team, okay? But at NIS school, as I said before, you experience some of them. Do you agree? Yes, because this is experimental school. We try new things in education to shape you, to prepare you for the life, not just put into your brain only knowledge, okay? Next, why this idea came to my mind, I said when I was in England, yes, Manchester University. I spent my 1 year, before going, I had expectation that I will go there and everything will be like in Kazakhstan. I will meet my tutors, we will have meetings regular, they will send email us, it will be like in Kazakhstan. No, when I went there, I had only, before my dissertation, I had only 3 meetings with my supervisor. Imagine, 3 months, 3 meetings. The rest of the time, I had to study myself. And then my expectation and reality didn't coincide, and said, why did I come here? Because I could learn everything at the university myself. Yeah, true, I could learn it. I could go to the library. If I knew what I need to study, I could go to the library, online library to search, but there would not be any motivation, yeah, to do that. University was motivation. This was motivation. This is my diploma. Thank you very much. Again, why I showed my diploma, not to say show off. I said, you need this. Don't forget about formal education, okay? But self-education, again, is also important. Next, I studied at Sulman Demirel University. I studied at just state school. I was really motivated not to self-educate myself. I didn't know about self-education. I just wanted to join and socialize. I joined a different clubs, football club, movie club, charity club, dance club, something club. Okay, I joined. Why? I just wanted to socialize, to meet friends, yes, and I wanted to develop. It was fun. I organized, I did anything, I worked in team, and then now I realized that everything what I did, excepting my formal education, was self-education. I educated myself how to work with people, how to deal with problems, how to build a team, how to organize, how to manage. It helped me really when I came here. I didn't face any problem at working at NIS. Because surprisingly, those skills helped me. That's true. That's a fact. False belief. You see, different diplomas. There is a false belief. People believe that if you get 3 diplomas, 4 diplomas, you will succeed in your life. Confidence, I can say no. It depends on you, not your diplomas. Diploma says nothing about you. Your knowledge, your attitude will say about you. I will show you later. Another false belief is, if you work hard on your work, for example, in Japan, there's also like a tendency, people stay late at night. I got this idea from my students. They told me about Japan, yes. They stay at work not 8 hours, yes. Usually we work 8 hours. They stay 9, 10 hours to show his boss that they're hard worker. They're working. Hard workers. Oh, they come and then pat on the back. Oh, you're doing well. And then self-confidence. They raise their confidence. But what?
Years pass, and nothing happens. Okay, so I want to demonstrate you false belief. Like, this is a Mark. He's a hard worker, really hard worker, and he works harder for his company, not on himself. Let's look at after 5 years what will happen. Nothing happened. He is still in the same place, in the same position, and he is still fat. Okay, so what I wanted to say with this message, he didn't work on himself. He paid all attention. Nowadays, I see this tendency with you, with my colleagues. Yes, we spend our time at school, and then when we go home, we do what we do the things that we couldn't complete at school. Yes, finish. We get it at home and do it at home to home and do it at home, and we don't pay attention on sometimes our kids, children. We don't pay attention on the main thing is on ourselves. We don't develop ourselves. We do the same job and we rely on our bosses. We rely on our who is on the high position. That one day they will say, he's a hard worker. We need to promote him. But you don't know how to deal with some problems. You didn't develop any skills. You were just sitting in. You were stuck in a rut. You stick in the one place and you didn't develop any skills. And then new position will be awful for you. Maybe they will fight after that. I don't know. It's my prediction. Okay, self-education can make you valuable. All I hope you know what's valuable, yes? You don't need to, what I'm going to say, you don't need to be economist to understand. Valuable salary, yes? Twice valuable, twice salary. Three times valuable, three times salary. Easy. To be valuable, you don't need to work really, really hard. You need to be an effective, yes? It's a matter of efficiency. Is it clear? Okay, so I want to finish my speech with next my suggestion, what sometimes I do, but I still need to work on my performance, work on my language, work on everything, all my professionalism. I know what I want in the future. I set my aim. I'm moving towards, but slowly but productive. I believe that I can reach my aim. So before that, before self-education, you need to make this, set an aim clear. Next, organize the flow of information. It's about selecting information. It's another skill. Someone told you, blah, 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 blah. You get it? If you do not select it, you will be maybe in trouble, okay? You need to select useful information from, okay, video, watching video, and keep a reading and rereading list. Everything must be from organize the flow of information, okay? So you need to keep a reading list. It depends on your aim. My aim, to move, to keep education, yes? That's why I need educational books. Different books, leadership in education, management in education, reform in education, yes? I have all these books. Next is surround your people with smart, surround you with your smart people. It's up to you, but you need to have a healthy environment in order to educate yourself. You can educate yourself through your peers, anybody, but I don't say like you have to break up with your friend. It's a false, okay, don't get me wrong, okay? Don't break up with your friend. Okay, good, and a last one is share your knowledge. One of the principles of leadership is sharing your knowledge. Because as a leader, you are leader of any organization. You are not just manager, you are leader. You want your collective, you want your team move forward. If you are just one
with knowledge and your team without knowledge, it will be ineffective. That's why you need to be able to share your knowledge. That is important. I want to finish with next quote. You need to invest in yourself, or no one will do it for you. Thank you very much. Our ceremony comes to end. We were pleased to see you here. Thank you for attention. See you soon.